Сорока жила в лесу, а кормиться летала в ближнюю деревню. Оттуда всегда что-нибудь притаскивала. То пуговицу, то осколок разбитой чашки, то конфетную обертку. Сорочье гнездо было на старой елке, на которую Белобока развешивала все, что приносила. Так она хвасталась перед лесными жителями. Позовет кого-нибудь к себе в гости и ничего не разрешит ни подержать, ни понюхать. Да еще и похваляется, качая хвостом. Вот, мол, у меня есть, а у тебя нету. Зайца сорока иной раз до слез доводила. Летит над ним низко-низко, а в клюве морковку держит. Заяц сильно на нее обижался. Если случалось ему пробегать мимо елки сорочьим гнездом, он прошмыгивал и наверх, на сороку не глядел. А сорока трещала на весь лес. Куда бежишь, куда бежишь? Смотри, что у меня есть, смотри, что у меня есть. Однажды заяц увидел такую картину. Стоит сорока на пне под своей елкой. Перед ней что-то блестящее, сверкающее. Сорока перед этим предметом то так, то эдак повернется, то отступит на шаг. На этот раз заяц не выдержал. Что это у тебя такое? Зеркало, смотрю, какая я красивая. Разве ты в зеркале себя видишь? Конечно, себя, не тебя же. А ты посмотришь и тоже себя увидишь. Неужели? А ты погляди. Я сегодня добрая, разрешаю. У зайца даже сердце затрепетало. А вдруг сорока передумает? Быстро прыгнул он на пень и поглядел в зеркало. И правда, себя увидел. Да так ясно, четко, не то что в луже или в реке. Даже усы видны и глаза как смородины. Только уши в зеркале не помещались. А опустишь голову и глянешь в зеркало из-под лобья, так видны и уши. Опустился заяц на 4 лапы, загрустил. Так ему зеркало понравилось, даже по своим делам бежать расхотелось. А как зеркало у сороки выпросишь, ведь она никогда ничего не дает. Давай с тобой меняться. Да что у тебя есть-то? Я тебя земляники соберу. Собери, а там посмотрим. Побежал заяц на поляну, где росло много земляники. Смастерил из бересты на берушку, наполнил ее сверхом, а когда вернулся, перед сорокой на пень высыпал. Сорока вскрывала всю землянику и говорит: Ох, даже не наелась. А ты меняться. Может, тебе мышиного горошка набрать? Набери, а там посмотрим. В зарослях травы на краю поляны рос мышиный горошек. Набрал заяц полную наберушку узеньких стручков, потом помог сороке очищать горошину. С удовольствием полакомилась сорока и мягким горошком. Ни одной горошины не оставила, а потом бессовестно и говорит: Вот еще зеркало менять на твой горох. Ну ведь ты сказала, ну посмотрим. Вот я и посмотрела. Ну ты же все съела. Да, съела. А что мне оставалось делать? Не надо было приносить. Ишь, хитрая какая. Отниму ведь сейчас зеркало. Попробуй только. Так ни с чем и ушел заяц. Грустно посидел остаток дня под выроднем, корневищем старого упавшего дерева. На утро заяц решил сороку проучить. Взял 2 берестяных наберушки, одну наполнил земляникой, другую мышиным горошком. Пришел под елку с сорочьим гнездом, поставил обе наберушки в мох и стал не спеша лакомиться. Сорока это увидала, скок-скок с ветки на ветку, спустилась с ели, села напротив зайца, задрав длинный хвост. Заяц ее как будто не видит.
А что, тебе уже не нужно зеркало? Нет, Совсем-совсем не нужно? совсем-совсем. Будем меняться. Ладно уж, давай меняться. Теперь заяц, как проснется, первым делом смотрит в зеркало и усы поправляет.